Одесса, мама, шестая фонтана. Глоточек воды, стих будет длинный. Родная Одесса, тебя вспоминаю, и грусть обнимает, мне сердце сжимая. Не детство далекого вижу во сне, и первые лужи по ранней весне. Бывало там славно, бывало и хуже. Общался с девчатами я неуклюже. Вот вымпел, туда мы ходили в кино, встречались тайком, покупали вино. Гуляю один по большому фонтану. Тут встретил соседа Руслана Тарпана. Ему благодарен я. Тот балабол когда-то не принял меня в комсомол. Ох, помню, ей 30, а мне лишь 16. Казалось, гран-при тогда выиграл, братцы. И школьный директор фантазии немало фигурой своей у меня вызывала. Я помню, как с другом курили за школой, как папа достал где-то импортной колы, как бегал, как был участковый у нас из армян, сбегал от него, когда в доску был пьян. Мечтаю свой город увидеть родной, вернуться туда вновь весенней порой. Тоскую с тех пор, как взлетел самолет, с тех пор по ночам ноет сердце мое. Мечтаю пройтись по бригадной, штурвальной. Быть может, кого-то я встречу, узнаю. Сверну с Петрашевского я на Франка. По-прежнему местный, тоска велика. Я помню, как город смотрел из-под лобья, и небо все сыпало снежные хлопья. Декабрь тут скорбный, я помню число. Тоска на душе тяжело. Вот так полететь бы в родную Одессу, в знакомый район, да прямым, чтобы рейсом. Пройтись по поляне в районе 6-й, теперь на фонтане квадрат золотой. Я думал, что город совсем позабуду, но сердце обратно все рвется отсюда. Тоска не дает мне покоя. Года и образ знакомый в глазах навсегда. Пора мне, пора, все стоит на кону. Возьму себе тикет, в Одессу рвану. Ну здравствуй, Одесса, я блудный твой сын. Не нужно сверять по Нью-Йорку часы. Не буду уже отнимать минус 7. Вернулся к тебе навсегда, насовсем. Обнимаю всех.